Леха, что ты делаешь? Уже разгорится нахуй и все. Я, короче, вчера спалил, блядь, целую пачку этой хуйни. Пиздец же. Блядь, выключи эту хуйню. Подожди, да ну на память, Лёх. Чисто на память. Как с камина выбираются дрова, когда задувает ветер. Бля. Короче, ну, все, углей было, да хуйня, все супер, блядь. Я, короче, кинул это бревно. Думаю, ну сейчас оно там покоптит дашечку мне. И будет счастье. И хоть это, да? И до сих пор коптит, И да? хуй там, короче. Так, блядь, оно начало дымить. Витек, что у тебя с мешка дымит? Леха. Открой балкон, Юр. Сейчас лопаты получится. Лех, ну на память будет. Как раз потом скинем на телеке, глянем, я на флешку скину. Посмотрим на телеке качество вообще. Тихо, тихо, тихо. Ну что дверь-то оставил открытой? Юр? Специально, что проветривалось, Лех, ты знаешь, сколько тут... Форточка открытая стоит. Да, ну да, все наверх улетает. Ну, наверху все провоняется. Сука. Москва 2014, блядь. Сука. Камин работает на 50%, когда задувает ветер, да? Ну он вообще работает в минус, блядь. В обратную сторону. Все в дом. Тепло, блядь, и дым, все в дом. КПД 150%, да, Лёх? В трубу ничего не улетает, блядь. Юр, ты тебя нарвешь, я тебе серьезно говорю, если ты пойдешь, блядь. Колбасить дымоход, блядь. Лёх. Разгонять там всю ночь. Ну, На стремян. Все, Витек, нахуй туда уносить. Потом, когда это, Лех, будет гореть, вот эту хуйню опять туда, хобана на. Вон, видишь, я ночью взял лопату. Вот это бревно. Корректно, нахуй. В 2 часа ночи вырубил. а, так и ночью оно начало хуярить. Я тебе говорю, я до 2 не спал вчера с этим камином. Ну мы тоже до 2 не Но спали. ветер такой мощный был. Юрик, Ау. принес что-то? Давай, Да. пошел.